Снова пылесос в деле. Тут вот спилы, всякий мусор. То есть мусор достаточно крупный. Так, будет шумно. Поехали. Сейчас приблизим, посмотрим, как у нас. То есть вот здесь немножко опилок, конечно, осталось. Но по сравнению с тем, что было, не выявлено. Они вот, минус опилок, они липнут. Вот. Так что данный девайс справляется. Можете брать как пылесос для машины, дачи. Кстати, у него еще есть насадка для кафеля, для обычного пола и рукоятка. Очень прикольный пылесосик.